Всем большой привет! Я рад приветствовать вас на своем канале. Очень давно меня не было, но сейчас буду справляться, возвращаясь к нам. И первым хочу поделиться с вами рецептом морковного кекса. Готовится очень просто, и думаю, этот рецепт вам понравится и приживется на вашей кухне. И для нашего кекса нам понадобится мука, соль, растительное масло без запаха сахар, яйца комнатной температуры, конечно, сама морковь, корица, это уже по желанию, разрыхлитель и термостабильные капли. Можете заменить на изюм. Первым делом в просеянную муку добавляем разрыхлитель. У меня тут идет полторы пачки, где-то 15-16 грамм. Все граммовки будут под видео перемешиваем сначала муку с разрыхлителем. Далее добавляем термостабильные капли. Если у вас изюм, то изюм промытый, просушен. Также добавляем сразу в этот момент. Все, сухая часть откладываем. Далее берем, вот у меня вот такой вот блендер с ножами. Можно, если у вас нет такого чаши блендера, просто морковь пропустить через мясорубку мелкую. Можете на мелкой терке. Просто если такой блендер, то в нем более удобно все это смешивать блендер отправляем морковь туда же растительное масло и превращаем э, в легкую кашицу в мелкую кашицу вот такое состояние сбили дальше отправляем яйца и помню да что яйца комнатной температуры щепотка соли корица Корицу тут уже смотрите по желанию и весь объем сахара. И, друзья, не бойтесь с такого количества сахара в готовом продукте, оно не будет сильно чувствоваться. И это все хорошо взбиваем в однородную эмульсию где-то минутки 2-3. Ну, вот такого вот состояния взбиваем всю нашу смесь. И теперь осталось нам соединить жидкую и сухую часть. Все тщательно перемешиваем, чтобы не остались сухих ингредиентов. Ну, готовое наше тесто. Выпекать я буду вот в такой вот форме. Оно у меня идет 24-13 на 6 сантиметров глубину. Смазываю растительным маслом и посыпаю муку, так сказать, французскую рубашку. Можете также пергаментом проложить. И все, теперь всю данную смесь отправляем в нашу форму для выпекания. И духовка должна быть заранее уже разогретая на 175 градусов. Если у вас нет такой формы, можно также в обычном кольце выпекать. Все, теперь отправляем на разогретую духовку, так же, как я и сказал, на 175 градусов примерно на час. Может чуть больше, просто пропиряйте шпажкой до сухой зубочистки. Кекс на заготов, он у меня выпекался час 10, где-то так. А теперь осталось переложить на решетку и дать остыть. Вот смотрите, друзья, какой он получается. Все, теперь оставляем до полного остывания. Запах стоит, наверное. Все, друзья, кекс мой практически остыл, он еще чуть теплый, но сейчас я вам покажу, какой он получается. Я использую хлебный нож, нож с зуб, зубцами так сказать чтобы более аккуратно разрезать наш кекс он очень нежный и чтобы не сильно много крышилось. И вот друзья смотрите какой ароматный какой цвет дает наша морковь он очень нежный смотрите на камере не слышно звук. Знаете, ну, типа такой пористый получается. Даже не считая на то, что идет растительное масло в таком количестве. Он все равно остается пористым. Вот, вот такой вот рецепт хотел с вами поделиться. Так что подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Я вам желаю хорошего дня и до новых встреч. Всем пока.